du produit DG de la gamme Direct Hit. Добрый день всем! Добро пожаловать на наш новый вебинар, который посвящен продукту DG гаммы Direct Hit. Donc DG, c'est le complément alimentaire anti-pollution et détoxification du foie. Итак, DG – это биологически активная добавка, которая предназначена для детоксикации печени, а также защиты организма от загрязнения окружающей среды. Au quotidien, notre organisme est exposé à de nombreux polluants. Ни для кого не секрет, что ежедневно наш организм подвергается разного рода загрязнениям. L'alcool, Это и алкоголь, le tabac, и табакокурение, une mauvaise alimentation, неправильное питание, des additifs alimentaires et des colorants, различного рода вредные пищевые добавки и красители, et toutes sortes d'autres résidus alimentaires. и различного рода другие вредные вещества, которые добавляются в еду при производстве. Une surcharge de ces toxines affaiblit nos défenses naturelles. И, конечно, огромное количество этих токсинов ослабляет защитные силы нашего организма. Des toxines, ce sont des molécules d'origine biologique qui provoquent des symptômes divers et variés. Токсины – это такие молекулы биологического происхождения, которые провоцируют различные симптомы. Parmi ces symptômes, on compte la fatigue, Прежде всего, это ощущение усталости, des difficultés à s'endormir трудности при засыпании, ou encore des problèmes digestifs. а также различные проблемы, связанные с пищеварением. Il est donc important de purifier l'organe qui se trouve submergé, à savoir le foie. И таким образом просто необходимо очищать орган, который и находится в перегрузке, а именно это наша печень. Le foie est un organe du système digestif qui possède trois fonctions principales: le stockage, la purification et la synthèse. Печень – это орган нашей пищеварительной системы, который обладает тремя основными функциями. Это функция накопления, очищения и синтеза. Concernant tout d'abord la fonction de stockage. Давайте рассмотрим прежде всего функцию накопления. Le foie, c'est un organe fortement irrigué en sang, essentiellement en provenance du système digestif. Прежде всего, печень – это орган, который активно омывается кровью, которая поступает в нее после прохождения пищеварительной системы. Dans un premier temps, le foie va stocker les nutriments, en particulier les glucides et les lipides. И таким образом печень накапливает питательные вещества, а в частности сахара и жиры, которые поступают в нее вместе с кровью. Puis, le foie libérera progressivement le glucose dans le sang en fonction des besoins de l'organisme. В дальнейшем, при необходимости, при потребности организма, печень способна высвобождать глюкозу в кровь. Le foie permet donc de synthétiser ou dégrader le cholestérol. Также печень способна синтезировать и разрушать холестерин. La seconde grande fonction du foie, c'est la fonction d'épuration. Вторая важнейшая функция печени – это очищение. Le foie est en charge de purifier le corps en métabolisant les toxines. Печень выполняет функцию, задачу очищения организма путем метаболизирования токсинов. Enfin, la troisième fonction, c'est la fonction de synthèse. Третья важная функция – это функция синтеза. Le foie synthétise de nombreuses protéines impliquées notamment dans la coagulation sanguine. И печень синтезирует большое количество протеинов, которые участвуют в коагуляции, то есть в свертывании крови. Lorsque les premiers signes de faiblesse se font ressentir, c'est probablement que votre foie est trop sollicité. Когда вы чувствуете первые признаки усталости, возможно, это ваша печень взывает к вам о помощи. Il est alors conseillé de démarrer une cure détox
pour purifier votre corps. И тогда мы настоятельно рекомендуем пройти курс детокса, который очистит ваше тело. DG, c'est le complément alimentaire qui soulage naturellement votre foie et corrige les désagréments engendrés. DG – это пищевая добавка, которая естественным образом излечивает вашу печень и исправляет последствия нанесенного ей ущерба. DG contient de la choline et de la chlorelle qui vont veiller à la bonne santé du foie. DG содержит холин и хлореллу, которые следят за здоровьем печени. DG contient également du nopal, de l'acide alpha-lipoïque et de la L-méthionine. Также DG содержит плод кактуса опунция, альфа-липоилевую кислоту и метионин. Ces trois ingrédients vont contribuer aux différentes fonctions du foie et ainsi le soulager. И эти три ингредиента также способствуют различным функциям печени, помогая ей в работе. Enfin, DG contient les vitamines C, B3, B6 et B9. Ну и, наконец, DG содержит такие витамины, как С, В3, В6 и В9. Ces vitamines, elles vont corriger les désagréments causés suite au surmenage du foie. И эти витамины способны исправить те последствия, которые были вызваны перегрузкой печени. Voyons quelles sont les améliorations que nous avons apportées à la formule. Давайте традиционно посмотрим, какие же улучшения были внесены в формулу DG. Nous avons supprimé le magnésium et la vitamine B1 qui n'ont pas réellement lieu d'être dans cette formule. Мы исключили из формулы магний и витамин В1, которые в реальности не играли большой роли в старой формуле. Nous avons conservé le dosage en L-méthionine et en vitamine B9. Мы сохранили дозировку метионина и витамина В9. Nous avons augmenté le dosage en vitamine C et en vitamine B6. В новой формуле мы увеличили содержание витамина С и витамина В6. Nous avons légèrement réduit le dosage en acide alpha-lipoïque, en figue de Barbarie et en chlorelle. И в новой формуле мы немного уменьшили содержание альфа-липоевой кислоты, опунции и хлореллы. Baisser ces dosages nous a permis de gagner de la place dans la gélule et d'y ajouter la choline. Это было сделано специально, потому что, снизив немного количество этих ингредиентов, мы освободили место в капсуле для холина. La choline, c'est l'ingrédient phare de cette formule pour le bon fonctionnement hépatique. И таким образом мы можем сказать, что холин – это ключевой ингредиент в этой формуле, который способствует правильному функционированию печени. Nous avons également ajouté la vitamine B3 qui va soutenir le foie, notamment en synthétisant les acides aminés. Мы также добавили к формуле витамин В3, который поддерживает печень, синтезируя аминокислоты. Alors, concernant la choline. Давайте поговорим о холине. La choline, c'est un nutriment essentiel proche de la famille des vitamines B. Холин – это незаменимое питательное вещество, очень близкое к семейству витамины группы В. La choline, elle a été extraite pour la première fois dans le foie par un chimiste allemand. Впервые холин был найден в печени одним немецким химиком. La choline, elle joue un rôle dans le processus de stockage et de déstockage des graisses. Холин играет важную роль в процессе накопления и высвобождения жиров. Elle contribue donc à un bon métabolisme lipidique. Таким образом, холин способствует хорошему, правильному жировому обмену. La choline intervient aussi dans le métabolisme de l'homocystéine. Холин также участвует в метаболизме гомоцистеина. L'homocystéine, c'est un acide aminé soufré lié à la survenue de risques vasculaires.
Заметим, что гомоцистеин – это такая серосодержащая аминокислота, которая провоцирует риск сосудистых заболеваний. Vous l'aurez compris, la choline est essentielle au bon fonctionnement hépatique. И таким образом вы понимаете, насколько важен холин для хорошей работы печени. Concernant le figuier de Barbarie, Итак, поговорим о пунции. le figuier de Barbarie, également appelé nopal, est une plante originaire du Mexique. Опунция, которую также называют нопал, это растение родом из Мексики. Les Aztèques utilisaient le figuier de Barbarie pour ses pouvoirs antioxydants et pour stimuler la réponse inflammatoire. Уже известно о том, что ацтеки в свое время использовали напал из-за его антиоксидантных качеств, а также из-за его способности стимулировать воспалительный ответ. Alors, l'inflammation, c'est la réponse de nos défenses naturelles face à un corps étranger. Вы знаете, что воспаление – это ответ наших защитных сил нашего тела, да, против проникновения чужеродных тел. Alors, l'inflammation, c'est un processus immunitaire bénéfique car il élimine les pathogènes. Таким образом, мы можем говорить о том, что воспаление – это благоприятный иммунный процесс, который убивает патогены. Donc, le figuier de Barbarie, qui était originaire du Mexique, s'est ensuite naturalisé dans le pourtour méditerranéen et en Afrique du Sud. Таким образом, опунция, которая, как мы уже сказали, произрастала ранее в Мексике, распространилась и на Средиземноморском побережье, и в Южной Африке. Le figuier de Barbarie, il produit un fruit comestible appelé figue de Barbarie. Кактус опунция дает такие вот съедобные фрукты, которые называют индейской смоквой или колючей грушей, у него много названий. Pour le produit DG, nous avons opté pour une poudre de nopal en provenance du Mexique, une référence pour la culture de cette plante. И что касается этого продукта напала в составе DG, этот экстракт происходит из Мексики, то есть из той страны, которая является родиной этого кактуса опунции. Passons maintenant à la chlorelle. Давайте теперь перейдем к хлорелле. Donc la chlorelle, c'est une algue unicellulaire de couleur verte. Итак, что такое хлорелла? Хлорелла – это одноклеточная водоросль зеленого цвета. Elle est principalement présente dans les eaux douces. Как правило, она обитает в теплых водах. La chlorelle est un ingrédient clé pour le bon fonctionnement du foie. Хлорелла – это ключевой ингредиент для здоровья печени. La chlorelle favoriserait le processus naturel de détoxification de l'organisme. Хлорелла способствует естественному очищению, детоксификации организма. La chlorelle est essentielle pour réguler le taux de sucre et ainsi réguler le cholestérol. Хлорелла помогает регулировать уровень сахара в крови, а также содержание холестерина. Elle possède également des vertus énergétiques et également protectives pour l'organisme. А также хлорелла придает нашему организму энергию и наделяет его большей защитой, защитными функциями. Nous avons opté pour une chlorelle en provenance de Corée du Sud. И что касается хлореллы в составе DG, производится она в Южной Корее. Concernant la L-méthionine et l'acide alpha-lipoïque. Давайте поговорим о L-méthionine и альфа-липоевой кислоте. La méthionine, c'est un acide aminé essentiel qui entre dans la composition des protéines. Метионин – это аминокислота, это незаменимая аминокислота, которая входит в состав протеинов. Le corps n'est pas en mesure de la synthétiser. Elle doit donc être apportée par une supplémentation.
К сожалению, наше тело не способно само производить эту кислоту метионин. Таким образом, мы нуждаемся в ежедневном употреблении ее с пищей. Notre L-méthionine est fabriquée par un processus biotechnologique. L-метионин, который мы используем в формуле DG, производится по передовым биотехнологическим процессам. La L-méthionine a la caractéristique de dégager une forte odeur de soufre. Надо сказать, что метионин обладает таким достаточно резким запахом серы. Ne soyez donc pas surpris si le produit dégage une odeur semblable à celle du chou. Поэтому не удивляйтесь, если при открытии баночки с продуктом вам ударит в нос такой запах, похожий на запах капусты. Passons maintenant à l'acide alpha-lipoïque. Давайте теперь перейдем к альфа-липоевой кислоте. L'acide alpha-lipoïque est lui aussi un acide aminé soufré présent dans le corps. Альфа-липоевая кислота – это также серосодержащая кислота, которая присутствует в нашем теле. L'acide alpha-lipoïque joue un rôle dans la production d'énergie ainsi que dans la protection cellulaire. Альфа-липоевая кислота играет большую роль в производстве энергии, а также в клеточной защите. Des études scientifiques supposent que les personnes présentant une insuffisance hépatique voient leur taux d'acide alpha-lipoïque diminuer. Различные исследования говорят о том, что у людей, которые страдают печеночной недостаточностью, наблюдается снижение альфа-липоевой кислоты. Il est donc important d'avoir un apport régulier en acide alpha-lipoïque. Это говорит нам о том, насколько важно привносить альфа-липоевую кислоту ежедневно с пищей. Enfin, quelques mots sur les différentes vitamines. Давайте еще поговорим немножко о витаминах в нашей формуле. Alors, la vitamine C. Витамин С. La vitamine C, c'est une molécule antioxydante qui freine le vieillissement cellulaire. Итак, все знают о том, что витамин С – это антиоксидант, который тормозит клеточное старение организма. Elle participe aux défenses contre les infections virales et bactériennes. Также витамин С обязательно участвует в защите против вирусных и бактериальных инфекций. La vitamine C contribue aussi au métabolisme énergétique et donc elle aide à réduire la fatigue. Также витамин С способствует энергетическому обмену, а следовательно снижает усталость. Concernant la vitamine B3. Что касается витамина В3. La vitamine B3 contribue elle aussi au métabolisme énergétique et elle aide également à réduire la fatigue. Вместе с витамином С витамин В3 также способствует правильному энергетическому обмену и снижает усталость. La vitamine B3 veille aussi à la bonne santé des muqueuses. Также витамин В3 способствует хорошему здоровью слизистых. Notez que les muqueuses et la peau sont les premières lignes de défense de notre corps face aux agents infectieux. Мы помним, да, что именно слизистые и кожа – это первая линия защиты нашего организма от инфекционных агентов. Concernant la vitamine B6. Что касается витамина В6. La vitamine B6 contribue au métabolisme normal des protéines et du glycogène. Витамин В6 способствует нормальному метаболизму протеинов и гликогена. Autrement dit, elle va soutenir les fonctions de stockage et de synthèse du foie. Иначе говоря, витамин В6 поддерживает функции накопления и синтеза в печени. La vitamine B6 contribue aussi au fonctionnement normal des globules rouges. Также витамин В6 хорошо влияет на функционирование красных кровяных телец. Le rôle de la B6 est donc de soutenir le foie et d'éviter son surménage. Таким образом, роль витамина В6 в нашей формуле – это поддержать печень и избежать ее перегрузки. Enfin, la vitamine B9. И, наконец, витамин В9. La vitamine B9 contribue à la synthèse des acides aminés et au métabolisme de l'homocystéine.
Витамин В9 способствует синтезу аминокислот и метаболизму гомоцистеина. Là aussi, le rôle de la vitamine B9 est de soutenir la fonction de synthétisation du foie. Также роль витамина В9 – это поддержать функцию синтеза печени. En conclusion, DG va soutenir le bon fonctionnement du foie grâce à la choline et au nopal. Итак, в заключение мы можем сказать о том, что DG поддержит отличную функцию печени благодаря холину и напалу. DG va agir sur les différentes fonctions du foie. А также DG способствует различным функциям печени. La fonction de stockage des glucides et des lipides grâce à la vitamine B6 et B9. В частности, функции накопления сахаров и жиров благодаря витаминам В6 и В9. La fonction de purification grâce à la chlorelle. Функции очищения благодаря хлорелле. Et la fonction de synthèse des protéines grâce à la méthionine, à l'acide alpha-lipoïque et à la vitamine B9. А также функцию синтеза протеинов благодаря метионину, альфа-липоевой кислоте и витамину В9. DG va également corriger l'inconfort lié aux toxines, à savoir la fatigue et les troubles digestifs. Также DG снимет вот этот дискомфорт, который мы испытываем из-за воздействия токсинов, а именно уберет усталость и различные пищевые нарушения. Ce webinaire est maintenant terminé. Merci à tous pour votre attention et bonne fin de journée. Уважаемые друзья, наш вебинар подошел к концу. Спасибо за ваше внимание и желаю всем здоровья и хорошего дня. Au revoir. До свидания.